привет! Меня зовут Фрэнки, я сестра Фрэнки и новая кукла Даши. Я приехала учиться в школу монстров к Даше Косенке. У нее очень интересна школа монстров, так как тут не учатся, а снимают видео. И прямо сейчас я на учебе, и мне кажется, за это видео мне поставят 5. Сто процентов. Так вот, эта рубрика называется «Болтовня». То есть рубрика. Ну вот, теперь у меня 4. Сейчас будет 3. Уже 2. Короче, в чем же она заключается? Она заключается в том, что я буду тут просто рассказывать о себе. То есть, как бы она называется рубрика болтовня с Франкини? То есть, это моя рубрика. Сколько раз я сказала рубрика не знаю. Итак, сегодня бы я с вами хотела поговорить о монстряшках Дашинах. Я точно знаю, что у нее есть Венера, Эбби, Джорджи, Фрэнки и Хоулин. Ну и я, конечно. Вообще, из всех этих монстряшек моя лучшая подруга – это Хоулин Вульф. Вы спросите, почему Хоулин, почему не Джуджи, почему не Эбби, почему не Вине? Потому что мне жалко Хоулин. С ней никто не дружит. Когда мне Хоулин рассказал, как они в магазине прощались с Твайлой, я чуть не расплакалась. С тех пор у нее не было подруги. А все девочки общались между собой. У Джиджи лучшая подруга Эбби, у Эбби Джиджи, у Фрэнки Венера, у Венеры Фрэнки. Лучшей подруги не было, только у меня и Хоулин. Что мне оставалось делать? Я поступила глупо, но разумно. Ведь Хоулин теперь просто м -м, счастливая. Ну, или как-нибудь можешь сказать по-другому. Я надеюсь, вам понравилась рубрика «Болт «Болтовня» и вы... Подпишитесь на канал, поставите лайк, напишите положительный комментарий. И, пожалуйста, оставляйте только положительные. Пока.